Всем огромный привет! Добро пожаловать на мой канал! И сегодня я хочу вместе с вами полистать раскраску «Ветер перемен» Юлии Свияж, художник Елизавета Козочкина. Кому интересно подобного рода видео, оставайтесь со мной и приятного вам просмотра. У раскраски красивая обложка, такая фактурная. У меня из этой серии несколько вот уже есть раскрасок, и сейчас вот эти я приобрела, эту еще несколько. Ну, далеко не все я, наверное, буду оставлять у себя, но вот это точно останется у меня, так как она мне нравится. Тут вступление от Юлии Свияж. Кому интересно, ставьте сейчас на паузу, сфокусирую. Раскраска очень понравилась. Не могу сказать, что я буду прям в ней раскрашивать очень часто, но обязательно буду. Просто вообще мне нравятся здесь все иллюстрации, по сути. Но, во-первых, я не умею раскрашивать лица, то есть если уже совсем только по-простому, ну, то есть взять карандаш, который подходит для кожи, ну, может быть, где-то чуть-чуть, самую малость там затемнить что-то. Вот. Ну, вообще, это такая, знаете, раскраска под настроение. Просто иллюстрации здесь, правда, невероятно красивые, но тут иногда нужно и подумать, что изображено, как раскрасить, как это все распутать, так сказать. Бумага здесь белая, гладкая. Ну, она, наверное, может быть чуть-чуть поплотнее офисной, но, как я уже последнее время говорю, что, в общем-то, все надо пробовать, и не всегда толщина бумаги о чем-то говорит. Так, как бы поудобнее показывать. Давайте я подниму немножко. И вот так вот буду. Да, так будет виднее. Ну, здесь еще, да, что меня немножко пугает, это развороты. Здесь, по сути дела, развороты, действительно. Я не совсем люблю красить развороты, тем более, что здесь они такие, знаете, ну, непростые. Поэтому, да, скорее эта раскраска будет такая, раскраска настроения. А может быть, я просто буду перелистывать ее и любоваться. Это на пуанты похоже. Хотя я думаю, что это просто какая-то национальная обувь, скорее всего. Ну и красить здесь можно по-разному. Можно, конечно, заморочиться и каждую детальку раскрасить. В общем, у кого на что фантазии хватит. В принципе, тут даже где-то и тени уже даны. Такой своеобразный стиль у художницы. Я рада, что она у меня появилась. Это раскраска. Листаю я, как всегда, медленно, обстоятельно. Но я и сама люблю такие обзоры смотреть. Хотя, когда листают быстро, тоже люблю. В принципе. Чтобы так составить, например, впечатление о той или иной раскраски, нужно ли ее покупать мне или нет. Вот это, ну, я думаю, что, возможно, это одна из первых иллюстраций, которую я здесь раскрашу.
Ну, как-то она, мне кажется, чуть-чуть более приближена к современности. Мне будет более понятно, как ее раскрасить. Наверное, так. Ну и сам по себе разворот меня не сильно пугает масштабами. Ну, вот эту я бы тоже, пожалуй, раскрасила. Очень красивая здесь девушка. И много где тени добавлены. Ну, это уже что у нас, наверное, русский какой-то стиль? Или нет? Ну, больше похоже, да. А может быть, я и ошибаюсь. Ну, вот это тоже я бы, скорее всего, взялась раскрасить. Это мне как-то близко. Ну, и цветочки, и вот это все горы, небо. Ну, короче, когда я решу достать эту раскраску, то вот что-то буду из этого выбирать. Ну, конечно же, как вы понимаете, мне и этот разворот нравится, но его нужно на соответственный праздник, наверное, для создания настроения оставить. Кот, ведьмочка такая в шляпе. Так что присмотритесь, кто любит такую тематику. И вот это мне нравится иллюстрация. Тоже такая, ну, скажем, по моим интересам. Близкая мне. Очень даже может быть, что и вот этот разворот. Ну, по крайней мере, меня это привлекает. Ну, может быть, когда-нибудь и вот этот раскрашу. И этот разворот тоже очень нравится. Ну а здесь уже не разворот, а одна иллюстрация. Это, конечно, здорово. Но сама иллюстрация хоть и хорошая, но, знаете, не так сильно меня привлекает, чтобы прям вот взять ее и начать раскрашивать. Кому интересно, тоже ставьте на паузу. Можете почитать. Это 16-й год. Издательство АСТ. Так вот раскраска выглядит с обратной стороны. Здесь тоже какая-то информация. Покупала я данную раскраску в Инстаграм у Марины. Ну, вы можете зайти ко мне в Инстаграм 3 семерки рыжие 3 восьмерки, и там у нас и совместное раскрашивание, и все такое. Я отмечала там Марину. А данное видео я буду завершать. Если этот обзор вам понравился, то поддержите меня, пожалуйста, пальчиком вверх. Жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны. По статистике, ну, меня смотрят, конечно же, мои подписчики, и много людей смотрят без подписок, а чем больше у меня будет именно подписчиков, тем быстрее будут конкурсы на всякие там раскраски.
У меня их уже подготовлена для вас такая целая стопочка. Так что будьте активнее. И не забывайте про мой Инстаграм. Я благодарю вас за просмотр. Желаю вам хорошего настроения, здоровья, позитива, хорошего лета. И обязательно увидимся в следующем видео. Всем пока-пока!